Здравствуйте, уважаемые товарищи! Мы продолжаем цикл наших передач о героическом эпосе кыргызского народа Манасе. В предыдущих передачах я вам рассказывал о том, что мною на основе варианта сказителя Сагынбаева Рыжбакова написан пятитомный роман «Манас» в прозе на кыргызском языке. Вот они перед вами, эти книги, эти 5 томов. Все эти книги я затем перевел на русский язык, и оба этих варианта выставил для продажи на своем интернет-сайте epos-manas.com. Также для того, чтобы помочь школьникам глубже изучить данный эпос, я разработал рабочие тетрадки для 8 и 11 классов и провел их через экспертизу Академии образования при Министерстве образования и науки нашей республики. В данный момент мои романы и рабочие тетрадки включены в школьную программу в качестве дополнительного учебного пособия при изучении эпоса Манас. В настоящее время я работаю над второй частью трилогии Манас Семитеем. Мною закончен первый том, а Семитея сейчас идет работа над вторым томом. Для того, чтобы популяризировать эпос, я вот сейчас, как вы видите, выпускаю в течение нескольких месяцев видеоролики на кыргызском русском языке, где читаю отрывки своих произведений. Мои видеоролики на русском языке сопровождаются субтитрами на 112 языках мира. Это означает, что теперь любой житель нашей земли может ознакомиться с романом, с нашим эпосом на своем родном языке или языке наиболее ему доступном. Поэтому у меня к вам просьба: сообщите об этих видеороликах своим друзьям, знакомым, родственникам, проживающим в странах ближнего и дальнего зарубежья, и тем самым вы несете свой вклад в дело распространения эпоса Манас. Это пока все, что я хотел вкратце сказать вам о своем произведении. А сейчас, с вашего позволения, я продолжу чтение своего романа. Разгневанный на старшую жену, Кокчо собрал всех казахских вельмож не в ее доме, а у Будайбека. Пришедшие гости еле поместились в ее маленьком доме, а молодежь и вовсе осталась на улице. Для них Будайбек подготовил очень крепкую водку. После этого, улучив момент, сановники сильно напоили Кокчо. В результате он полностью опьянел и со слезами на глазах обратился к собравшимся. «Братцы, — сказал Кокчо, вдребезги пьяный, — у меня есть спорное дело. Из-за одного человека я до сих пор не верил вам. Этот человек Алмамбет. Я верил ему как родному брату, но все говорят, что Алмамбет очень близок с моей женой. Скажите точно, это правда или вранье? Если мужчина не увидит измену своими глазами, любая баба будет до смерти божиться, не признается ни в чем. Удивленный мужчина, не зная, что и думать, остается в растерянности и неведении.
Поэтому скажите мне горькую правду. Если вы докажете все, и обнаружится подлость Алмамбета, я сразу прикончу его. Если он невиновен, прекратите лишние разговоры. Услышав это, Элимбай очень обрадовался. Кажется, наши усилия не пропали даром, подумал он. До сих пор Кокчо старательно игнорировал наши слова, но теперь вынужден принять нашу сторону. А Керкеч Алмамбет абсолютно невиновны. И все клеветали на них. Поэтому Кокчо поддался нашим наветам. Он стал ревновать жену и снова превратился во врага Алмамбета. Верно? Кокчо сейчас выпил очень много водки и сильно опьянел. Воспользуемся этим и полностью натравим его против китайца. Надо выжить Алмамбета и рассчитаться с ним. Если будет возможно, надо его убить. Если нет, прогнать китайца отсюда. Тогда мы достигнем своей цели и, как прежде, будем управлять всеми казахами. Повелитель, как мы можем давать тебе плохие советы и направлять на гиблый путь? Печально произнес он. Если Алмамбет одинок, а мы будем его необоснованно обвинять, вытеснять из народа, то кем мы тогда будем? Мы говорим только то, что есть. Если Алмамбет чист, невиновен, как все, и стар, и млад, будем очернять его. Всем очень хорошо известно, что он путается с твоей женой. Какие этому есть доказательства? Если не веришь нам, спроси об этом у своей младшей жены Будайбек. Она полностью подтвердит наши слова. Элимбай прав. Спроси обо всем у Будайбек, загалдели все вокруг. Сбешенный Кокчо повернулся к младшей жене. Это правда, жена? Сурово спросил он. Скажи все на чистоту и ничего не скрывай. Верно, сказал Селимбай, подмигнул Будайбек. Все расскажите. Правда гнется, но не ломается. Говорите все на чистоту. Не осрамите богатыря Кокчо и ничего не бойтесь. Наше будущее сейчас находится в руках этой паршивой бабенки, брезгливо подумал про себя Селимбай. И если она будет стоять твердо и подтвердит обвинение против Алмамбета, мы выиграли. Прогоним китайца, сами будем управлять казахами. Но, судя по ее виду, Будайбек боится старшей жены, поэтому колеблется. И то верно. А Керкеч гораздо умнее ее и полностью управляет Кокчо. И если мы не достигнем сегодня цели, а Керкеч завтра может уничтожить Будайбека, из-за этого Будайбек боится. Надо сейчас обманом и лестью успокоить ее, чтобы поднять ей. Пускай Будайбек полностью поддержит наши слова. Когда Кокчо прогонит Алмамбета, пусть эта женщина будет все, что угодно. Кого волнует ее судьба? Мы тебя полностью поддержим, тихонько шепнул Будайбек Селимбай. Ничего не бойся и говори. Тогда ты оттеснишь Керкеч в сторону, и твое место рядом с Кокчо будет выше нее. Что делать? Подумала младшая жена, изрядно опьяневшая от выпитой водки. Стоит ли мне, приняв грех на душу, обвинить Алмамбета и Керкеч, тем самым обманув Кокчо, и рассказать ему правду? Много подумав,
Бузайбек тряхнула головой, сжала кулаки, пьяными глазами посмотрела на собравшихся гостей. «Нет!» — злобно подумала она. «Я никогда не возьму сторону Акеркес. Она, пользуясь своим старшинством, всегда унижает меня. Куда мы не пойдем, Акеркес всегда сидит рядом с Кукчой. Она пренебрежительно относится ко мне, не принимает во внимание мои слова. Куда мы не пойдем, весь почет и уважение достаются ей». От жалости к себе Бузайбек чуть не разревелась. «Видимо, пришло время полностью рассчитаться», — мстительно подумала она. «Если я поддержу слова вельмож, Кукчу прогонит Алмамбета. Разозлившись, также может наказать Акеркеч и избить ее. Хотя бы он отдалится от нее, перестанет доверять ей. В этом случае я займу место рядом с Кукчу, а стану Байбиче, первой женой. Поэтому не стоит упускать возможность из рук и принять сторону сановника». Бузайбек подтвердила свою глупость, хотя была очень красива, не понимая, что приближенный Кукчу, проявляя враждебность, возводит на Алмамбет напраслину. Исходя из своих неизменных побуждений, она решила поддержать слова. «Народ говорит правду», — горячо проговорила Бузайбек. «Это верно, что Акеркеч изменяет тебе с Алмамбетом. Они, подлецы, объединились, замышляют против тебя козни». «Ты врешь!» — заревела старость Кукчу. «Я не верю этому». «Нет, это чистая правда», — стояла на своем Бузайбек. «Я же говорю все это из-за того, что жалею тебя. Поэтому полностью доверяй моим словам, богатырь». «О, горе мне!» — чуть не заревел про себя Кукчу. «Кому я верил? На кого опирался? Жена, которую я считал честной, вероломно обманула мое доверие и изменяла. Алмамбет, которого я считал самым близким, верным человеком, также проявил враждебность. Если бы я услышал эти слова от других, ни за что не поверил. Но их произнесла моя младшая жена. Значит, то, что мне до сих пор говорили вельможи, истинная правда. Алмамбет и Акеркеч действительно стали любовниками. И если не накажу их, то я не буду как чай, поменяю свое имя», — подумал Кукчу. Навеки получил отвращение к Акеркечу. Вне себя от злости, вскочив с места, хан гневно набросился на своего слугу Атайбека. «Вставай!» — в бешенстве крикнул ему Кукчу. «Немедленно разреши мне Алмамбета, этого неблагодарного раба, подонка, о котором некому справиться, и приведи его ко мне. Если я его немедленно не зарежу, пусть моя жена останется вдовою. Я устрою конец света этому китайцу, который испоганил мою жену, не оправдал моего доверия. Я также накажу Акеркеч, предавший меня. Уничтожу Алмамбета. Как можно оставить ее безнаказанной? Я позорю ее перед всеми казахами, посадив на лошадь без седла, нарядив ее рваное тряпье. После этого, если захочу, оставлю ее. Если разозлюсь, то ее прикончу». «Слушаюсь», — ответил Атай и вышел наружу, чтобы выполнить приказ. Для того, чтобы вызвать Алмамбета, он отправил к нему двух воинов, доктора и Чаяна. Ну вот, уважаемые товарищи, наше время подошло к концу. Я прощаюсь с вами. До свидания. До новых встреч.